Кстати, пенка твоя хрень полная. Это еще почему? Да потому что я 3 раза лицо мыла, а оно не отмылось. От чего? Вот у меня дома пенка для умывания. Вот это другое дело. Я ее умываюсь, она до скрипа мне лицом отмывает. Так это наоборот плохо, что у тебя пенка отмывает лицо до скрипа. Ты же лицо моешь, а не посуду. Моя пенка деликатно и мягко очищает кожу, а твоя кожа после такого агрессивного очищения становится только суше и раздраженнее. Ты думаешь, почему у тебя кожа такая в последнее время стала? Ну вот. Ты серьезно? А я даже подумать не могла. Ладно, скинь мне, где ты эту пенку заказывала. Я тебе пришлю артикул, а вам оставлю в описании.